Нашей сегодняшней с вами встречи – это система воспитательной работы. И вообще в целом мы с вами поговорим о таком понятии, как воспитание, поскольку воспитание является неотъемлемым и одним из на сегодняшний день важнейшим компонентом образования в связи с теми изменениями, которые происходят в современном обществе, в современных условиях, в которых мы с вами находимся. Предъявляются новые требования, в том числе и к образованию, и к воспитанию. Поэтому это та тема, о которой мы сегодня с вами как раз и будем говорить. Ой, сейчас, извините. Как я уже сказала, в современных условиях главной целью образования и становится формирование личности профессионально и социально компетентной, способной к творчеству, самоопределению, учитывающей условия меняющегося мира. И ключевые цели – это обеспечение воспитания гармонично развитой, социально ответственной личности, личности, которая умеет и обладает навыками успешной социализации и способна реализовать свой потенциал. И недаром как раз именно в законе об образовании основными задачами образования является, вернее, образование определяется как целенаправленный процесс воспитания и обучения в интересах человека, общества и государства. То есть воспитание и образование – это теперь единый процесс. То есть воспитание у нас не идет вне образования. Воспитание – это часть образования. И особенно важно это учитывать, поскольку на сегодняшний день рабочая программа воспитания является неотъемлемой частью образовательной программы по любому направлению обучения. Мы с вами это должны понимать и, естественно, в своих направлениях деятельности, в своих задачах мы учитываем приоритетные задачи в сфере образования, в сфере воспитания. И в соответствии со стратегией развития воспитания в Российской Федерации приоритетной задачей в сфере воспитания является как раз развитие высоконравственной личности, вот то, о чем я вам говорила, которая разделяет традиционные духовные ценности, обладает актуальными знаниями, умениями, но и также личность, которая способна реализовать свой потенциал. И должна быть готова ко всем условиям, ко всем изменениям, которые происходят в современном мире, которые происходят вокруг. И воспитание – это деятельность, которая направлена как раз на развитие личности. И важно понимать, что мы с вами, работая в колледже и общаясь, взаимодействуя с нашими студентами, прежде всего должны понимать, что, осуществляя воспитание, вот именно как деятельность, которая направлена на развитие личности, должны действовать в двух основных направлениях. Это помощь в развитии личности, это сопровождение наших студентов, и именно помощь в развитии личности, которая осуществляется нами в процессе как образования, так и непосредственного процесса воспитания. И в этот процесс включены исключительно все участники образовательной деятельности. И этот процесс как раз он взаимосвязанный. И второе направление – это создание условий социализации. Только при условии реализации этих двух аспектов воспитательная деятельность будет успешной. Если мы с вами говорим о воспитательной системе колледжа, как раз мы говорим о том, что все направления воспитательной деятельности, на которые мы ориентируемся, те направления, которые являются приоритетными, они будут успешны только при условии взаимодействия всех участников. Это, ну, конечно же, в первую очередь кураторы учебных групп, которые, ну, в первую очередь, не по степени значимости и важности, да, мы сейчас, ну, как бы условно говорим, мы говорим о том, кто большую часть времени проводит именно с обучающимися студентами, кто имеет больше возможностей именно взаимодействовать со студентами, наблюдать их в процессе всего, в период всего процесса обучения. И поэтому кураторам мы сегодня немножко больше внимания уделим. Это, конечно же, педагоги, это администрация колледжа, это службы и специалисты колледжа, о которых мы также сегодня проговорим, поскольку они также осуществляют определенное направление
воздействия воспитательного на наших студентов. В процесс, конечно же, включены родители, поскольку мы должны обязательно во взаимодействии с родителями осуществлять воспитание наших студентов. Это непосредственно сами студенты, это органы студенческого самоуправления, когда они у нас включаются во все мероприятия, когда они у нас включены вообще, в принципе, в деятельность колледжа. Ну и если мы говорим о необходимости разработки, утверждения документов и о какой-то именно нормативной стороне вопросов и аспектов воспитательной деятельности, это управляющий совет, который принимает у нас решения относительно введения в действие тех или иных нормативных актов. И направления воспитательной деятельности, они, конечно же, в первую очередь при разработке направления воспитательной деятельности мы опираемся на приоритетные цели и задачи воспитания, которые мы перед собой ставим. Это воспитание патриотизма и гражданственности, это те приоритетные направления, которые очень важны, значимы для наших обучающихся. Это воспитание здорового образа жизни, это профилактика различного рода девиаций, это профилактика различного рода негативных проявлений в среде обучающихся. Это нравственное воспитание, профессионально-трудовое воспитание, поскольку, естественно, мы с вами должны готовить будущих специалистов, которые обладают необходимыми умениями, навыками. И правовое воспитание также является неотъемлемой частью, неотъемлемым компонентом воспитания, поскольку наши дети должны обладать необходимыми знаниями и в правовом поле, поскольку наши студенты, да, мы с вами помним, должны быть также наши выпускники, уже по итогу должны уметь успешно социализироваться в современных условиях. Это невозможно также без знаний правовых. Ну и, конечно, мы с вами говорим о том, что в процессе образования, да, мы с вами в самом начале определили, что воспитание является частью образования, да, не эти два направления не раздельны. В процессе образования мы также развиваем так называемые не только навыки, умения, желание, способность учиться и работать, да, но и так называемые soft skills. Это гибкие навыки, которые помогут обучающимся в будущем успешно социализироваться, успешно реализоваться в жизни. И, естественно, мы говорим о том, что это те навыки, которые необходимы нашим выпускникам. В процессе взаимодействия мы также становимся, мы уже проговаривали с вами данные алгоритмы ранее на нашем заседании нашего педагогического совета, но тем не менее мы с вами должны помнить, что каким образом в процессе взаимодействия мы должны с вами работать с той или иной проблемой, которая возникает либо в учебной группе, либо с отдельно взятым обучающимся. То есть мы обязательно должны определить проблему. Эта проблема у нас либо путем наблюдения, диагностики определяется, либо эта проблема заявляется одним из участников образовательного пространства. И уже по этой проблеме мы выясняем причину, собираем информацию, собираем всю необходимую, прорабатываем эту проблему именно для того, чтобы выяснить причины, которые способствовали возникновению той или иной проблемы, и на этом этапе определяем, во взаимодействии с кем мы ту или иную проблему будем решать. И уже здесь подключаем, осуществляем непосредственно совместную деятельность, подключаем те направления и тех специалистов, которые нам необходимы в рамках решения той или иной проблемы. Конечно же, еще раз проговорю, мы помним с вами, что все участники образовательного пространства, в том числе и родители, должны привлекаться к решению той или иной проблемы именно для того, чтобы наша деятельность была в этом направлении успешной. Ресурсы, которые используются в колледже именно для осуществления успешно наших приоритетных направлений воспитательной деятельности. Ну, основные ресурсы я сейчас назову, да, это система дополнительного образования. В нашем колледже создана достаточно обширная система дополнительного образования, которая включает в себя блок дополнительного образования, различные кружки, спортивные секции, клубы, занятия по интересам, в которые включены у нас 100% наших обучающихся. Система дополнительного образования у нас представлена различными направленностями.
Это и техническая направленность, и культурная направленность, социально-педагогическая, художественная, физкультурно-спортивная. То есть обучающиеся могут выбирать себе те объединения дополнительного образования, где они хотели бы заниматься. И педагоги дополнительного образования у нас, конечно же, активно в рамках занятий в кружках, клубах, секциях и так далее работают с обучающимися именно в направлениях развития тех или иных качеств, тех или иных ну, в соответствии с интересами и склонностями, да, тех или иных склонностей обучающихся, способностей и так далее. Конечно же, мы говорим о том, что очень важна и значима система социально-психологического сопровождения, поскольку важно понимать, что любой человек в процессе обучения, в процессе, когда он занимается каким-то делом, и особенно важно понимать, что, опять повторюсь, в современных условиях важно каждому человеку чувствовать себя комфортно и безопасно. И вот это вот та самая базовая потребность ощущения безопасности, оно дает человеку больше возможностей для развития. И в том числе для развития личностных особенностей, для работы над своими личностными особенностями. И именно система социально-психологического сопровождения, в которую мы также включены, да, не только специалисты нашего колледжа, которые входят в эту систему, это социальные педагоги, которые есть у нас на каждой образовательной площадке, это педагоги, психологи, которые также есть у нас на каждой образовательной площадке, но и все мы, все участники образовательного пространства, и педагоги, и преподаватели, и кураторы, все являются участниками именно этой системы социально-психологического сопровождения, поскольку мы с вами обеспечиваем детям именно сопровождение в период обучения и в первую очередь профилактику всех негативных проявлений, профилактику каких-то тех проблем, которые могли бы возникать у обучающихся, и при их возникновении мы, конечно же, эти проблемы стараемся решать. И еще одним из ресурсов, которые хотелось бы обозначить, именно в воспитательной системе является внеурочная занятость обучающихся или внеурочная деятельность, которая также у нас в достаточном объеме организована в нашем колледже, имеет большой опыт. К внеурочной деятельности у нас относятся как мероприятия различного, ну, непосредственно, скажем так, воспитательного характера, да, то есть это различные мероприятия, экскурсии, так и мероприятия, которые направлены не только на развитие каких-то нравственных, культурных аспектов обучающихся, но и, как мы с вами определяя цели, проговаривали, да, это и трудовое, и профессиональное воспитание, это и различного рода экскурсии, встречи с выпускниками, встречи с представителями, с социальными партнерами, и как раз вот те самые наши возможности, наше социальное партнерство, которое на сегодняшний день также у нас достаточно активно развивается, это также позволяет и способствует реализации поставленных перед нами образовательных, воспитательных задач. Но, как я уже сказала, необходимо также очень важно понимать, что мы с вами все в тесном контакте, в тесном сотрудничестве, только при условиях постоянного взаимодействия мы можем решать все вопросы и все задачи воспитательной деятельности и задачи образования. И сейчас я хотела бы предоставить слово моим коллегам, педагогу, психологу и социальному педагогу, которые немножко расскажут вам о том, на какие аспекты педагогам в процессе взаимодействия с обучающимися необходимо обращать внимание, как педагогам в процессе ежедневного взаимодействия, так и кураторам учебных групп, работая с группами, на какие аспекты психологические, на какие аспекты социальные необходимо обращать внимание именно для того, чтобы, как я уже сказала, вот та самая зона, вернее, та самая система, в которой находятся наши обучающиеся, и, в принципе, весь наш колледж был для наших обучающихся безопасным, чтобы они ощущали себя здесь комфортно и имели все возможности для развития.
Итак, вначале я хочу предоставить слово социальному педагогу Петриной Наталье Александровне. Наталья Александровна, подключите к нам, пожалуйста. Да, здравствуйте, меня слышно? Да, спасибо, слышно. Добрый день, уважаемые коллеги. Многие, почти, наверное, даже все преподаватели нашего колледжа являются кураторами учебных групп. Кураторство – это довольно-таки важная часть профессиональной деятельности педагога, направленная на воспитание обучающегося в коллективе учебной группы. В ходе организации и проведения воспитательной работы куратор тесным образом взаимодействует с социальным педагогом и с педагогом-психологом. И при необходимости также обращается к заведующим по воспитательной работе и учебной части. В начале обучения, когда группа только приходит в колледж, когда она только сформирована, куратор начинает сбор информации для изучения социального состава группы. Это происходит путем анкетирования, или же куратор берет личные дела и изучает информацию, которая там есть. Очень важно в самом начале выявить социальный статус ребенка и его семьи в обществе. Необходимо особое внимание уделить наличию многодетных, малообеспеченных семей, детей-сирот, детей, находящихся под опекой, выявить детей-инвалидов, если они есть. И также важным моментом является на ранней стадии выявить детей, которые стоят на учете в КДН, или семей, которые тоже также стоят на учете в комиссии по делам несовершеннолетних. И на основании всех этих данных каждый куратор группы формирует социальный паспорт группы. Потом все эти данные передаются социальному педагогу, и социальный педагог уже составляет общий паспорт социальной территории. Давайте сейчас остановимся отдельно на категориях и проговорим, что из себя представляет та или иная категория. Многодетной, например, является семья, в которой 3 и более детей. Малоимущая семья – это семья, где совокупная сумма доходов не превышает прожиточный минимум. И очень важный момент является то, что это должно быть подтверждено соответствующими справками. Как часто бывает, студенты говорят, что они малообеспечены, а по факту документы они не могут предоставить. То есть куратор должен собирать все справки со студентов своей группы. Следующая категория – это категория детей, находящихся под опекой. Дети находятся под опекой до 14 лет, а дальше до 18 лет начинается попечительство. Дети-инвалиды – это дети с установленной инвалидностью. Они имеют статус ребенок-инвалид или инвалид детства. Здесь тоже должна быть соответствующая справка. Она такая небольшого размера, розового цвета. Инвалидность может быть установлена бессрочно или же на какой-то определенный срок. И ребенок потом должен обновлять справку и каждый раз приносить новую. И вот важная задача куратора также отслеживать справки, чтобы дети вовремя их обновляли. Есть также категория дети, оставшиеся без попечения родителей. Это дети, у которых родители были лишены родительских прав, либо находятся в местах лишения свободы, либо же пропали без вести или являются недееспособными по состоянию своего здоровья. Как правило, все вышеперечисленные категории детей и их семьи остро нуждаются в материальной поддержке со стороны государства. Поэтому детям, которые обучаются в колледже, относятся к этим категориям, наше образовательное учреждение оказывает соответствующую материальную поддержку. Во-первых, это социальная стипендия, которая выплачивается детям ежемесячно. Это материальная помощь, которая оказывается раз в квартал, она оказывается по приказу директора, и размер материальной помощи, он также утверждается администрацией. Дети-сироты получают компенсационные выплаты ежемесячно, и также дети-сироты у нас раз в год имеют право на получение выплат компенсационных на приобретение литературы и
письменных принадлежностей. Размер этой выплаты в этом году составил 3 академические стипендии. Как правило, у детей, которые относятся к социально незащищенным категориям, выявляются некоторые отклонения в поведении. Такое поведение называют девиантным. И девиантное поведение, оно делится на 2 большие группы. Во-первых, это поведение, отклоняющееся от норм психического здоровья, и второе, антисоциальное поведение, которое приводит к незначительным проступкам, правонарушениям или к более серьезным уже преступлениям. Работа куратора группы как раз направлена на предупреждение и профилактику этого девиантного поведения. Куратор группы должен контролировать группу в целом и каждого ребенка в отдельности. То есть куратор группы должен очень хорошо знать своих студентов, изучить их поведение, то, как они взаимодействуют между собой, со своими одногруппниками, как они взаимодействуют с преподавателями. Также неплохо было бы, если куратор группы отслеживал аккаунты своих студентов в социальных сетях. То есть он бы имел более полную картину о своем студенте, о его интересах, о его круге общения. И также куратор группы должен знать ситуацию в конкретной семье. Кто как с кем общается, кто влияет, кто занимается воспитанием ребенка. Это очень важно, потому что часто проблемы начинаются именно из семьи. И при выявлении какого-то проблемного поведения, то есть куратор понимает, что есть какая-то некая проблема, он должен в первую очередь побеседовать с ребенком, а затем при необходимости поговорить уже с родителями. Если проблема явная, то здесь уже подключается и педагог-психолог, социальный педагог и администрация колледжа. При необходимости ребенка могут поставить на профилактический учет в колледже. А если же ситуация серьезная, то здесь уже привлекаются органы КТН и органы опеки и попечительства. Важно отметить, что каждое действие куратора, направленное на воспитательную работу с детьми, необходимо фиксировать. Необходимо составлять протоколы беседы. Протоколы беседы составляются, как беседа с ребенком протоколируется, также необходимо протоколировать беседу с родителем, необходимо протоколировать классные часы. То есть, в принципе, вся деятельность куратора должна быть подтверждена документами. Те же самые классные часы, по ним должны быть отчеты, должны быть фотографии. И эти все документы могут быть затребованы либо социальным педагогом, либо куратором площадки при необходимости. Ну вот, наверное, все основные моменты. Спасибо. Спасибо большое, Наталья Александровна. Вот эти моменты, на которые необходимо обращать внимание, поскольку мы дальше также проговорим с вами о планировании воспитательной работы непосредственно со студентами, очень важно учитывать все эти аспекты, поэтому прежде чем планировать работу, куратор должен обязательно изучить свою учебную группу, именно для того, чтобы знать, на какие аспекты социальные, на какие аспекты психологические необходимо обратить внимание при планировании работы с группой. Мы как раз сейчас и послушали нашего специалиста в социальной работе, в социального сопровождения. И сейчас я хотела бы предоставить слово педагогу-психологу Марии Сергеевне Суслиной. Мария Сергеевна, вот теперь вам слово, на что обратить внимание, на что стоит обращать внимание всем педагогам в процессе, в образовательном процессе, и на что необходимо акцентировать внимание кураторам при составлении характеристики, психологической характеристики группы и так далее. Именно об этом нам Мария Сергеевна сейчас и расскажет. Пожалуйста, Мария. Да, всем здравствуйте. Первый вопрос, который я освещу, это, конечно же, на что следует обращать внимание куратору, а также педагогу, поскольку педагог тоже находится с ребятами в непосредственном контакте большую часть времени в протяжении всего дня. На какие аспекты следует обратить внимание? Ну, первое, конечно же, это новомодное такое слово, как буллинг.
В дословном понимании это систематическая травля обучающегося. Что сюда может входить? Это оскорбление со стороны других членов группы, специальная изоляция одного обучающегося от группы, насмешки, затем постоянные упреки в его сторону, нежелание с ним общаться. Это все входит в буллинг. Следующее. Неадекватные изменения в поведении обучающегося, которые мы можем проследить, которые прослеживаются на протяжении, конечно, длительного промежутка времени. Сначала у нас обучающийся, мы наблюдаем, что он веселый, активный, общительный, легко идет на контакт или не очень легко, в зависимости от собственных его потребностей и психологических характеристик. Вот. Обучающиеся у нас разные. И в один прекрасный момент его состояние меняется. Он становится агрессивным, становится замкнутым. Он может быть участником и зачинщиком конфликтов. Сюда же может также входить его постоянные опоздания на занятия, которых ранее не было, или непосещение занятий в общем. Следующий пункт, на что стоит обратить тоже внимание, это, конечно же, конфликтные ситуации в группе. Они могут проходить зачастую не только в личном контакте между обучающимися, но и также, как сказала Наталья Александровна, про соцсети, в соцсетях. Сейчас это очень распространено. Вот. Но заметить это можно даже во время занятий или во время личного контакта с каким-либо обучающимся, когда мы с ним разговариваем, как кураторы, спрашиваем, как у него дела, это все можно пронаблюдать. Неакадемическая неуспеваемость тоже является характерной чертой, на что мы обращаем внимание. Это определенный звоночек, маркер. Особенно, когда мы не можем понять, почему она происходит. Обычная неуспеваемость – это, знаете, накапливающее систематическое действие, когда ребенок или не понимает тему, он иногда стесняется подойти к преподавателю, чтобы ему пояснили данный материал, но на это есть мы с вами кураторы. Вот. Это одна часть. А когда ребенок получает двойку за двойкой или аттестацию по множественным предметам, это совершенно другая стезя. На это нужно обращать внимание в своей работе. Следующее. Жалобы наших обучающихся на тяжелое эмоциональное состояние. Это могут быть такие яркие достаточно высказывания. Например, как меня это все достало. Вот, неоднократные высказывания. Я устал так жить. Затем мне бывает страшно. Вот. На это тоже, пожалуйста, обращайте внимание. Также при работе с группой мы вначале, особенно на первых курсах, составляем психологические характеристики учебной группы. У нас есть специальные папки, в которые мы вкладываем определенную документацию. И при составлении личных характеристик мы опираемся, конечно же, на общую характеристику, которая у нас есть. Что в эту характеристику входит? Это, конечно же, мотивация обучающихся в группе. Хочу уточнить, что здесь мы рассматриваем 3 вида мотивации, которые есть. Это учебно-познавательная, то есть овладение обучающимся новыми знаниями, умениями, навыками, вообще желание их проявляется или нет в этой области. Социальные. Это, конечно, общение. Многие обучающиеся приходят, чтобы пообщаться друг с другом, а потом уже получить знания. Затем в социальную мотивацию входит понимание необходимости учиться, и для дальнейшего роста, престижность специальности, которую они выбрали.
Чувство ответственности тоже входит в социальную мотивацию. И следующий вид мотивации, который мы с вами рассматриваем, это позиционная. Вот здесь нужно быть очень аккуратным. И трактовать позиционную мотивацию можно с двух точек. Первая – это с положительной стороны, а вторая точка с отрицательной стороны, как раз где может проявиться тот самый буллинг, о котором я говорила ранее. Итак, позиционная мотивация – это стремление быть лидером, быть первым, это положительная часть. Также оказывать влияние на группу, то есть человек, обучающийся у нас лидер, и он тянет всю группу за собой или подстегивает обучающихся остальных для получения лучших оценок, для выполнения каких-либо заданий, которые или участия в конкурсах, которые предоставляет им куратор. И, конечно же, самоуважение. Это все положительная часть позиционной мотивации. Отрицательная часть позиционной мотивации, если заслуживается, например, авторитет или выбивается лидерство посредством унижения других обучающихся, ну, все, что связано с буллингом. Итак, обращаем, конечно же, и внимание на мотивацию наших обучающихся. Также их отношение к учебе. Добросовестное оно или достаточно, ну, бывает халатным, спустя рукава что-либо выполняют. Переживают ли дети за свою успешность, за оценки, которые они получают, хотят ли они исправить, подходят они ли за дополнительным материалом, вообще их интерес. Мы это все учитываем. Следующее, что мы учитываем при составлении характеристики, это структуру студенческой группы. В этом вам могут помочь психологи или социальные педагоги, а именно самый быстрый тест-скрининг, который показывает структуру группы, это социометрия. Как раз здесь выявляются лидеры, как явные лидеры, так и неформальные лидеры, кто у нас находятся в принятых, то есть те члены группы, с которыми идет непосредственный контакт, общение, и те, кто у нас выходит, к сожалению, за рамки, то есть изгои, другими словами. Следующее, на что мы обращаем внимание, это качество межличностных отношений, как студенты друг с другом общаются, насколько часты или вообще отсутствуют конфликты между ними. Обращаем внимание на их доброжелательность, на толерантность, на их желание помогать друг другу, в том числе даже давать списывать. На их, как они поддерживают друг друга и вообще беспокоятся о своих одногруппниках, вообще интересуются ли одногруппниками. Следующее, на что мы опираемся, это общая направленность нашей группы. Но здесь я уже повторюсь, это активность, вовлеченность группы в общественные мероприятия колледжа. Или, с другой стороны, наоборот, пассивная деятельность, когда студенты говорят, что нет, мы не хотим участвовать. Здесь уже надо проявить хитрость, вычленить того лидера, за кем они могут пойти, и уже договариваться и разговаривать именно с ним на тему участия или какую-либо другую. Вот. Организованность группы – это как раз сюда входит посещение, вовремя ли приходят ребята на занятия. Может ли группа самостоятельно выполнить какое-либо задание? Вот. Легко ли она его выполняет, результативно, быстро? Также опираемся на психологический климат в группе. Вот. Комфортный он для обучающихся или нет. Здесь тоже вам могут помочь социальные педагоги или психологи, проведя ряд методик, которые как раз направлены на выявление психологического климата, на доброжелательность или на какие-либо другие факторы. Вот.
На что еще? Конечно же, это на критику. Подростковый возраст, это деление всего вокруг на черное и белое, вот, впадание в антагонизм, в отрицание. И здесь как яркие проявления эмоциональные на события. И как раз мы здесь можем пронаблюдать, как члены группы реагируют на критику. Адекватная реакция, да, то есть это принятие с объяснением своей позиции, да, и выполнение работы в нужном направлении. Или наоборот, неадекватная реакция – это агрессия. Ну, на этом я хочу закончить свой рассказ вот, по данным темам. Спасибо. Спасибо огромное, Мария Сергеевна. Наши коллеги дали такие достаточно развернутые советы, рекомендации именно о том, что необходимо учитывать при планировании воспитательной работы, что необходимо учитывать при подготовке и планирующей документации. Итак, уважаемые коллеги, теперь хотелось бы еще раз напомнить, как я уже вам говорила, мы с вами уже данные, некоторые аспекты рассматривали на заседании педагогического совета, но хотелось бы еще раз напомнить, что именно для реализации всех направлений воспитательной деятельности куратору необходимо соблюдать циклограмму деятельности и осуществлять запланированные мероприятия в соответствии с циклограммой, осуществлять полностью весь спектр мероприятий, да, начиная с контроля посещаемости, контроля успеваемости обучающихся, так и работы с родителями. На слайде вы сейчас можете видеть полностью всю циклограмму, как необходимо осуществлять работу с группой, именно куратору группы. И в заключение хотелось бы еще сказать, что именно о документации куратора, да, также напомнить, что к документации куратора относится, ну, в первую очередь, конечно же, это план воспитательной работы на учебный год, и мы с вами понимаем, что для того, чтобы мы могли успешно реализовать все поставленные перед нами цели и задачи, мы должны их определить с учетом тех направлений деятельности, которые мы планируем в отдельно взятой группе, с учетом тех требований, которые предъявляют нам, ну, вообще в целом, это те требования, скажем так, рабочих программ, требования программ подготовки специалистов по направлению для работы в той или иной отрасли. В принципе, с учетом тех требований, которые готовят нам современные условия, современный мир, все это необходимо, конечно же, учитывать. И для планирования работы с группой важно понимать, да, что необходимо учитывать в первую очередь аспекты, основные направления деятельности, воспитательной деятельности. Нужно предусматривать разнообразные мероприятия и виды работы, которые способствовали бы основной нашей цели воспитания, да, развития личности. При составлении плана необходимо учитывать не только мероприятия, которые мы планируем проводить непосредственно в группе, но и учитывать комплексный план колледжа, не только мероприятия узконаправленные, только воспитательные, да, и мероприятия в целом комплексного плана колледжа, когда мы говорим, вот, возвращаясь к началу, да, о том, что система развития личности, она как раз включает образование, воспитание, вот эти вот все направления развития, о которых мы с вами говорили, и трудовое, профессиональное, гражданско-патриотическое, профилактику здорового образа жизни и так далее. То есть необходимо учитывать все эти направления. И, конечно же, мы должны с вами ориентироваться на те потребности, которые есть непосредственно у студентов, учитывать и их запросы, учитывать те ресурсы, которые предоставлены колледжем, предоставлены городом. Мы при планировании работы также можем опираться на эти ресурсы. И когда мы с вами, опять же, составляем планирование, мы соблюдаем определенные этапы. Да? То есть то, о чем сейчас коллеги говорили, мы проводим диагностику социального состава, диагностику психологическую группу. При необходимости подключаем к этому
специалистов в колледже, подключаем администрацию и так далее, да, определяем все эти параметры, затем уже разрабатываем мероприятие и уже оформляем план и в дальнейшем его реализуем. И, естественно, в заключение хотелось бы мне сказать, что мы с вами помним, что куратор как основной, скажем так, человек, который большую часть времени проводит с обучающимися и больше времени именно проводимого с ребятами позволяет ему иметь возможность иметь именно больше сведений о ребятах, да, о их проблемах, о их вопросах, запросах обучающихся родителей. Поэтому куратор, конечно же, должен быть неким таким посредником в решении всех возникающих вопросов у обучающихся. Но, тем не менее, мы не забываем с вами, что только в рамках взаимодействия, в рамках той системы, которая выстроена в нашем колледже, мы с вами сможем успешно реализовать все поставленные перед нами задачи образования и воспитания. И хотелось бы в заключение сказать, что вот ресурс spo-mosmetod.ru предоставляет возможность познакомиться более подробно с различными нормативными документами, со статьями на тему воспитательной работы, в том числе и в СПО, с теми задачами, которые стоят перед нами с вами. Поэтому можете обращаться к этому ресурсу spo-mosmetod.ru, где вы можете более подробно почитать и познакомиться с воспитательной работой. Уважаемые коллеги, еще раз завершая нашу сегодняшнюю с вами встречу, хотелось бы сказать, что самое главное в реализации всех поставленных перед нами задач, основной задачей воспитания успешного выпускника, да, воспитание студента успешного в будущем, специалиста и успешного в жизни человека является как раз наше с вами взаимодействие. Только во взаимодействии возможно